Я был батальонный разведчик, а он писаришка штабаной. Я был за Россию ответчик, а он спал с моею женой. Ах, Клава, любимая Клава, ужели судьбой решено, чтоб ты променяла, шалава, меня на такое дерьмо? Меня на такого мужчину сидеть бы с ним рядом не стал. Ведь я от Москвы до Берлина по вражеским трупам шагал. Шагал, а потом в лазарете в обнимку со смертью лежал. И плакали сестры, как дети. Пинцет у хирурга дрожал. Тяжелой солдатской слезою расплакался весь батальон, когда я геройской звездою и протезом был награжден. Поплакали, слезы утерли, и вот теперь еду я в тыл. Скупые мужицкие слезы кондуктор в вагоне пролил. Пролил, прослезился собака, но все же содрал четвертак. Не выдержал, сам я заплакал. Грабители, мать вашу, так! Грабители, сволочи, тыла! Ах, как же вас носит земля! И понял я, многим могила грядет от моего костыля. И вот я домой возвратился, и стал я ту Клавку ласкать. Я телом ее насладился, протез положив под кровать. Проклятый осколок снаряда мне жал на пузырь мочевой. Полез под кровать за протезом, а там писаришка штабаной. Я бил его в белой огороде, срывал я с него ордена. Ах, люди, советские люди, подайте на чарку вина. Ах, люди, советские люди, подайте на чарку вина.